Это было первое видео, но я думаю, еще с вами сказать. Второй, это наш Симон, он любит драться. Третий, это наш Василий, он любит играть. Господи, четвертый, это наш девятый, и он любит гулять. Он идет и может быть, но может быть сильнее. Ну, не дам, потому что он и пятый, это наш десятый. Он любит, когда его главное. Был последний факт. Так, то есть десятый. Ну, но если вы хотите, чтобы я сделала когда свою комнату, и я рассказала весь факт о моем теле, пишите в комментариях, чего больше будет, то я сниму. А еще подписывайтесь на мой канал и ставьте пальчики вверх.